Мне нравится. Который зависит, рыхлый, блядь, дурачок, блядь, якобы зависит. Вот они все говорят, ну, на их языке не знаю, не могу. Все оставить, что, ну зажми кулачки. Да ладно. Уже не русский, уже следует раз написать. И что, наказали, что ли? Да? Я за это скажу. Она что сделала? Ну, так себе подошел, я вернусь. Если ты сказала, что ты не отпускал согласен, мы же, видишь, команду не даем на отпуск. Сказал, что, блядь, пока их концентрируют. Леха, а? Он неплохо, хорошо, только не для нас. А Саша опять еле идет. Я знаю, давай смотри. Я снимать не могу, у меня руки трясутся. Я думаю, как мы не видим. Я единственная на своей машине. Я надеюсь, конечно, что я успею. Там, видишь, отсюда автобусы. Ты реально на чем не добраться. Сейчас, короче, стой, не поможет, как он пойдет. Сейчас. Вроде видно. Я пройду, если я сейчас... Бегом! Перед 316.